Братья и сестры, очень важная тема сегодня. Я назвал ее «Оправдание верой». Et je crois que quand on a compris ce qu'est être justifié par la foi, tout doit changer dans la vie. Если мы понимаем, что это значит быть оправданным верой, то это все меняет в нашей жизни. Alors, on a beaucoup prêché sur qu'est-ce que la foi. Много уже было проповедано на тему, что такое вера. Et peut-être que chacun finalement a sa propre réponse. И, возможно, наверное, каждый имеет свой собственный ответ на этот вопрос. Globalement, on peut dire que la foi, c'est la réponse humaine И, в общем, можно сказать, что вера – это человеческий ответ. à ce que Jésus-Christ a fait à la croix. Ответ на то, что Иисус сделал на кресте. Bon, je pense que là, on peut être tous d'accord de cette définition, que l'on soit un libéral ou un conservateur. Думаю, что все согласятся с таким определением, будь то либеральный христианин или консерватор. Mais c'est une réponse insuffisante. Но это наверняка будет недостаточным ответом. Pour que cette foi, qui est une réponse, soit une foi authentique, Для того, чтобы эта вера, которая является ответом, была настоящей, eh bien, cette foi doit toujours être motivée par l'amour inconditionnel. эта вера всегда должна быть мотивирована или, скажем, подталкиваема не безусловной любовью. Вот так. Cette foi doit être une appréciation par le cœur de l'évangile éternel. То есть это должно быть трепетное отношение к тому, что сердце понимает в Евангелии, или то, что оно нашло в Евангелии. Alors, nous avons un premier texte à lire ensemble ce soir. Первый текст, который мы будем сегодня читать из Евангелия, il s'agit de 2 Corinthiens 5, versets 14 et 15. 5 глава второго послания к Коринфянам, 14 и 15 стих. Alors, je vous le laisse lire donc dans votre langue. Нами движет ведь любовь Христова, с тех пор, как мы пришли к убеждению. Alors, en français, c'est car l'amour de Jésus-Christ nous presse. Во французском переводе написано, что любовь подталкивает нас. Et sachant que si un seul est mort pour tous, tous sont donc morts. Зная, что один умер за всех, значит, все умерли. Et rappelez-vous, j'avais parlé le 15 août de cette doctrine des deux Adams. Des deux Adams. И вы помните, наверное, проповедь от 15 августа, когда он говорил о двух Адамах. Alors, je poursuis au verset 15. И продолжение текста 15 говорит, et il est mort pour tous, он умер за всех, afin que ceux qui vivent дабы живые уже не для себя жили, ne vivent plus pour eux-mêmes, дабы живые жили не для себя, mais pour celui qui est mort но для умершего за них, et ressuscité pour eux. и воскресшего для них. Donc, vous avez bien compris ce verset. Наверное, вы хорошо поняли этот текст. Christ est ressuscité Христос воскрес pour le monde entier. для всего мира. Et quand on est d'accord avec ça, И если мы согласны с этим, mais en plus que ça touche le cœur, но если еще к тому же это трогает наше сердце, затрагивает нас, alors l'apôtre Paul est très clair, il dit qu'on ne peut plus vivre pour soi-même. то апостол Павел говорит, что нет ничего более ясного, как то, что мы не можем жить для себя. Mais on vit pour le Christ, pour Jésus-Christ. Но живем мы для Иисуса, для Христа. Vous savez, Jésus-Christ à la croix, Вы знаете, что Иисус Христос на кресте,
et c'est la Bible qui le dit, a renoncé à la vie éternelle. И Библия нам об этом ясно заявляет. Он отказался от вечной жизни. Ellen White a beaucoup écrit sur cette seconde mort. Елена Уайт очень много пишет об этой второй смерти. Jésus renonce à la vie éternelle pour que vous, moi, on puisse vivre éternellement. Иисус отказывается от этой вечной жизни, как раз таки для того, чтобы мы могли жить вечно. Mais comment imaginer que Dieu, à la croix, puisse renoncer à la vie éternelle? Ну как вот можно себе представить просто, как Бог может отказаться от вечной жизни? On a du mal à concevoir que Dieu préfère mourir éternellement pour nous. Мы с трудом можем себе представить такую возможность, что Бог умирает за нас. Mais si ce soir je ne peux pas vous faire la démonstration de ça, Сегодня вечером я не буду делать доказательства этого. chers frères et sœurs, je l'accepte par la foi. Я принимаю это верой. La Bible en parle, Ellen White en parle, et c'est suffisant. Достаточно того, что говорит об этом Библия и наша сестра Елена Уайт. Et quand vous comprenez que Dieu était prêt à mourir éternellement И если вы принимаете то, что Бог был готов умереть вечной смертью, pour que la race humaine vive éternellement, для того, чтобы человеческий род мог вечно жить, alors votre cœur doit être normalement touché par ce geste, par ce sacrifice. то весь мир, все должны быть затронуты этой жертвой. Je vous propose un deuxième texte, Предлагаю также второй текст. Galates 5, Галатам 5 глава, verset 6. 6 стих. Alors je le lis en français. Car en Jésus-Christ, ce qui est efficace, Потому что в Иисусе Христе ce n'est pas la circoncision, нет ни обрезания, voilà, ce n'est pas la circoncision ni l'incirconcision, je ne sais pas comment vous, Pavel, tu peux traduire ça en russe. это не обрезание, не отсутствие его, Voilà. Mais l'apôtre Paul dit que ce qui compte pour Dieu, c'est la foi qui agit par l'amour. Значение имеет лишь вера, проявляющая себя в любви. Autrement dit, avec ces deux versets seulement, Другими словами говоря, on peut comprendre que la foi doit être motivée uniquement наша вера должна быть мотивирована, не подталкиваема par l'amour que nous avons pour Dieu. любовью, которая проявляет себя к Богу. Et une foi qui est authentique et sincère, И как только мы видим, что она настоящая и искренняя, eh bien cette foi va produire une véritable adoration. эта вера и произведет истинное поклонение. Satan a préparé, alors en français on dit une contrefaçon pour chaque vérité biblique. Сатана изготовил искусственные подделки на каждую истину библейскую. Y compris d'ailleurs pour le thème de la justification par la foi. В том числе и на эту тему по оправданию по верой. Et le piège ou la contrefaçon que Satan a préparé sur ce sujet, И вот эта вот подделка, это ловушка, которую сатана подготовил на эту тему. eh bien c'est de dire que ce que Jésus-Christ a réalisé à la croix, Это то, что сказать, что Иисус, то, что сделал на кресте, n'est pas suffisant pour être sauvé. недостаточно для того, чтобы быть спасенным.
il faut que moi, le croyant, je fasse quelque chose. И, соответственно, нужно, чтобы верующий во Христа что-то еще сделал. Alors, vous comprenez que ce n'est pas ce que dit la Bible. Ну, как вы понимаете, это не то, что говорит Библия. Il y a une foi qui reconnaît que Jésus-Christ a tout accompli à la croix, Есть вера, которая принимает что все то, что Христос сделал на кресте. et il y a une foi qui croit que Jésus-Christ a accompli beaucoup de choses à la croix, mais que tout n'est pas tout à fait accompli. И другая вера, которая говорит о том, что Христос, Иисус сделал много на кресте, но не все. Ceux qui pensent que Jésus-Christ n'a pas tout accompli à la croix, Все те, кто думает о том, или думают, что Иисус не все сделал на кресте, что нужно было, alors ils vont avoir une foi qui est tournée vers eux-mêmes. они будут иметь веру, которая все больше будет поворачиваться на них самих. Une foi qui est égocentrique. Она будет обращаться к самой себе и станет эгоцентричной. Et c'est une foi qui sera motivée, И эта вера будет движима, eh bien, motivée par un intérêt personnel. эта вера будет движима личными какими-то интересами. Alors, cette foi, elle prétend être en Christ, évidemment. Соответственно, эта вера, конечно, заявляет о себе, что она Христова. Elle reconnaît cette fois que Jésus-Christ est le Fils de Dieu et qu'il a accompli beaucoup de choses. C'est pas le problème. Она принимает, что Христос, да, это Сын Божий, и что Он сделал очень много, никаких проблем. Mais il faut que je fasse quelque chose aussi pour être sauvé. Но необходимо добавить к этому еще какие-то собственные дела, чтобы спастись. Et cette foi qui aime Jésus, encore une fois, И это, конечно, вера, принимающая Христа. Еще раз скажем об этом. cette foi qui est tournée vers soi, qui est une foi que je dis égocentrique, Но в то же самое время она направлена и к себе, то есть эгоцентрична. eh bien, elle a sa source non pas dans l'esprit, mais dans la chair de la personne. И она обосновывается, имеет свои истоки не в духе, но в плоти. Alors, comment savoir si on a une foi tournée vers soi, égoïste? Как можно вот это распознать, что эта вера является верой эгоцентричной, эгоистичной? Eh bien, c'est facile en répondant à cette question. Достаточно просто. Зададим такой себе вопрос. Avez-vous peur d'être perdu? Есть ли у вас боязнь быть потерянным, погибнуть? Ou est-ce que vous recherchez dans le christianisme l'espoir d'un gain, l'espoir de gagner la vie éternelle? Или, может быть, в христианстве вы ищете возможность заработать или выиграть спасение? La foi de Jésus qui est capable de produire un peuple, Вера Христа, которая способна произвести народ, un peuple comme celui d'Apocalypse 14, народ, который описан в 14 главе Откровения, книги Откровения, qui garde les commandements de Dieu который соблюдает заповеди, et qui a de la patience, и у которого есть вера, у которого есть терпение, eh bien cette foi en Apocalypse 14, то в данном случае этот народ из 14 главы книги Откровения, eh bien c'est une foi qui ne recherche pas son intérêt dans le plan du salut. il n'a pas d'intérêt dans le plan de Voilà, salut. oui, c'est une foi qui n'a pas d'intérêt dans le plan du salut. Эта вера не имеет каких-то собственных интересов в плане спасения. Voilà. La foi de Jésus, Вера Иисуса, eh bien, vous savez, c'est la foi qu'il a expérimentée sur la terre, quand il vivait sur cette terre.
Это та вера, которой он жил, живя здесь, на этой земле, когда он был во плоти. Et c'est aussi une foi qui a été victorieuse à la croix. Это побеждающая вера, побеждающая на кресте. Une foi de Jésus qui était motivée Это вера Иисуса, которая была движима uniquement par единственной, l'amour inconditionnel. безусловной любовью. Un amour inconditionnel pour la race humaine, pour vous et moi, Безусловной любовью по отношению к вам и ко мне, ко всему человеческому роду. mais un amour aussi inconditionnel pour son Père. Но также и безусловной любовью по отношению к своему Отцу. Mais aujourd'hui, malheureusement, beaucoup de chrétiens К сожалению, сегодня многие христиане ont une foi qui est centrée sur eux-mêmes, центрируют свою веру на самих себе, parce qu'ils n'ont pas compris que c'est Jésus-Christ qui est notre justice, потому что они не поняли, что Иисус есть наше оправдание, et que c'est la justice de Jésus-Christ qui nous sauve и именно оправдание Иисуса спасает нас. en dehors, je dirais, de toute initiative personnelle de ma part, en dehors de toute initiative de ma part. Безо всякой инициативы с моей стороны лично. Chers frères et sœurs, si vous pensez que le salut Братья и сестры, если вы думаете, что спасение n'a pas été pleinement réalisé en Jésus-Christ, спасение не было полностью реализовано в Иисусе Христе, et que votre salut dépend de votre conduite, и что ваше спасение зависит каким-то образом от вашего поведения, c'est-à-dire comment vous pouvez obéir, то есть, другими словами, каким образом вы будете подчиняться, быть послушными, ou alors chercher à être bon avec les gens que l'on aime, или искать того, что вы будете благими или добрыми по отношению к людям, которые любят вас и которых вы любите, eh bien, naturellement, votre foi sera toujours motivée par vous-même. таким образом ваша вера будет движима с вами самими. Partout où la justification par la foi n'est pas comprise, Поэтому можно сказать, что оправдание веры не понято. il y a, chers amis, toujours de l'insécurité. Не понято тогда, когда есть какая-то неуверенность. Et quand un chrétien est en insécurité, quand il vit en insécurité par rapport à son salut, И когда христианин чувствует себя в небезопасном положении в плане своего спасения, alors il ne peut pas y avoir de l'amour. он никак не может произвести в себе плоды любви, любовь. Car quand on a peur, on ne peut pas aimer. Потому что боящийся не способен любить. Or, l'apôtre Jean nous dit, Но мы видим, что апостол Иоанн говорит, dans 1 Jean 4, verset 17, первое послание, et 1 vous, глава, connaissez, 17, et vous connaissez très bien ce verset, вы прекрасно знаете его. l'amour parfait bannit la crainte. Совершенная любовь изгоняет страх. Voilà, lisez ce texte dans 1 Jean 4, verset 17. C'est un verset qui me trouble et qui me fait penser à beaucoup de choses. Этот текст постоянно его заставляет думать и направляет его. Si vous avez peur pour votre avenir, pour vos enfants, pour votre mari ou pour votre épouse, Если вы, братья и сестры, боитесь за себя самих, за ваших детей, за вашу жену, si vous avez peur par rapport au Covid et à la fin des temps, если вас мучает страх, касающийся конца времени или заболевания вирусом COVID, si vous avez peur des virus, des bactéries ou des maladies, различных болезней, вирусов или бактерий, si vous avez peur encore une fois pour votre propre avenir, votre travail, vos relations, если вас страх преследует за вашу работу, за ваши взаимоотношения или какое-то будущее,
Mais dites-moi, comment allez-vous vivre votre foi en Dieu? Каким образом, скажите мне на милость, сможете вы полноценно жить этой жизнью веры? Partout où vous avez peur pour vous et pour votre famille, Везде, где вы будете ощущать этот страх за вас или за вашу семью, vous êtes en insécurité dans votre relation avec Dieu. вы теряете в себе ощущение безопасности в Боге. Et comment voulez-vous aimer Dieu correctement si vous êtes en insécurité? И если вы чувствуете такую небезопасность, то вы как бы не можете ощущать этой любви в Боге. L'amour parfait bannit la crainte. C'est Совершенная l'apôtre любовь Jean qui изгоняет le dit. страх. Voilà. C'est un très beau verset. Замечательный стих, очень замечательный. Je vois beaucoup de chrétiens, beaucoup d'adventistes qui ont peur de beaucoup de choses en ce moment. И встречаются многие христиане, адвентисты в данный момент, которые боятся за многие вещи. Ils ont peur donc des vaccins contre le Covid. Боятся и вируса, и вакцины против него. Ils ont peur de ne pas avoir assez d'argent peut-être pour fuir dans les montagnes. Им кажется, что им недостаточно будет денег, если они будут убегать в горы. Ils ont peur des événements de la fin des temps. Они боятся происшествий, которые будут предшествовать концу времени. Ils ont peur de la puce de Bill Gates qu'il veut mettre dans les vaccins ou autres, je ne sais pas. И всяких других действий, может, Билл Гейтса или других имеющих власть, неизвестно чего. Moi, à tous mes frères et sœurs qui pensent comme cela, Братья и сестры, думающие таким образом, je leur dis quelle fut la parole de Jésus-Christ dans la Bible. к ним обращены слова Иисуса, сказанные в Quand Библии. Jésus a dit, quand il reviendra sur cette terre, trouverai-je de la foi. Он сказал, когда вернусь на эту землю, найду ли веру на земле? Pourquoi Jésus tient tant à ce qu'il y ait de la foi? Pourquoi il se pose la question, pourquoi est-ce que je trouverai de la foi? Почему Иисус задает такой вопрос, найду ли я веру на земле? Chers amis, c'est le plus important, la foi. C'est le plus important. Наверное, для Иисуса это важный вопрос, самый важный. La Bible dit que la foi, c'est un instrument. Библия говорит, что вера – это средство, это инструмент. Je dis ça parce que certains pensent que c'est notre foi qui nous sauve. Я говорю об этом почему? Потому что некоторые думают, наша вера нас спасает. Non, la foi ne sauve personne. Нет, еще раз нет, никого вера не спасает своя собственная. Si c'est notre foi qui nous sauve, alors cette foi devient une œuvre. Если наша вера только спасает, то она становится нашим действием, нашим деянием. Parce que si c'est ça, un jour je vais croiser Oleg. Потому что как-нибудь, может быть, мне встретится на дороге Олег. Je vais voir qu'Oleg fait quelque chose qui n'est pas normal pour un adventiste. И я увижу в его жизни что-то совсем не соответствующее принципам адвентизма. Alors je vais m'interroger sur la foi d'Oleg. Если Олег так верит, у меня возникнут такие вопросы. Что Et же это такое? Et je vais dire que moi, je ne me comporte pas comme Oleg, alors j'ai plus de foi qu'Oleg. И поэтому поскольку веду себя не как Олег, у меня больше веры, чем у Олега. Et vous pensez vraiment que c'est notre foi qui nous sauve? Думаете ли вы, что вот такая вот вера нас спасет? Mais si c'est ça, chers amis, ça va être une compétition de la foi. Это станет просто какое-то соревнование, у кого сильнее вера или у кого она мощнее. Alors Pavel va avoir plus de foi que Oleg. И мы начнем сравнивать. А у Павла больше веры, чем у Олега. Oleg va avoir plus de foi que ceux qui sont connectés sur Zoom ce soir. А Олег, у него больше веры, чем у тех, кто на Зуме сегодня слушает проповедь. Non, chers amis, non, non, non. Нет, братья мои.
c'est Jésus-Christ qui nous sauve. Только Иисус Христос спасает нас. C'est sa vie, c'est sa mort, c'est sa résurrection. Его жизнь, прожитая Его смерть и воскресение. La fonction de la foi, c'est de nous attacher à Jésus-Christ. Действие веры нашей заключается в том, что мы прикрепляемся верой к Нему, к Иисусу. Tout appartient à Jésus-Christ. Tout appartient à Dieu et à Jésus-Christ. Все принадлежит Иисусу, и все принадлежит Ему в Боге. Et seul Dieu, par Jésus-Christ, a été capable de nous sauver. Только Бог в Иисусе Христе мог спасти нас. On a un texte que vous connaissez aussi, c'est Jean 15, verset 5. Вы знаете текст Иоанна 15 глава, 5 стих. Il est écrit « Sans moi, vous ne pouvez rien faire ». Говорится в нем: без меня не можете делать ничего. On sent bien que par nous-mêmes, nous sommes incapables de réaliser quoi que ce soit. Понятное дело, что сами по себе мы не можем сделать ничего. Par la foi, chers amis, par une foi authentique et sincère, Настоящей искренней верою je deviens une seule personne avec le Christ. только подобной верой становлюсь я единым со Христом. La foi doit toujours avoir comme objet Jésus-Christ. Вера только имеет своей целью Иисуса Христа, и только Его. Et rien ne doit prendre la place de Jésus-Christ. И ничего не может встать на место Иисуса. Rappelez-vous que la foi, c'est un don, la Bible le dit. Также мы и видим в Писании, что вера – это дар. Je ne peux pas produire de la foi, puisque la foi, c'est un don qui vient de Dieu. Не могу я произвести сам по себе веру. Это дар. On a le texte de Romains 12, verset 3. Послание к Римлянам, 12 глава, 3 стих. Je vais le lire pour vous, Romains 12, verset 3. 12 глава, Римлянам, 3 стих. Or, par la grâce qui m'a été donnée, А я, по данной мне благодати, je dis à chacun d'entre vous de ne pas avoir de lui-même une trop haute opinion. каждому из вас говорю, не думайте о себе более, чем следует. Et le texte se poursuit en disant que selon la mesure de la foi que Dieu a départie ou a donnée à chacun. И продолжает текст. Но думать здраво, помня, что Бог дал каждому свою меру веры. La foi, ce n'est pas une affaire de compétition, encore une fois. Еще раз повторюсь, это не является никаким образом соревнования веры. Le réformateur protestant Martin Luther Первый реформатор Мартин Лютер. Alors, les protestants sont heureux que Martin Luther ait remis au goût du jour la justification par la foi. On est content. Все христиане очень довольны и очень рады, что Мартин Лютер поставил на первое место вот это оправдание по вере. Mais le problème avec Martin Luther, c'est qu'il n'avait pas la connaissance du sabbat. Но проблема тут заключалась в том, что не было познания тогда глубокого о субботе. Et il n'avait surtout pas la connaissance du sanctuaire céleste, de la purification du sanctuaire céleste. Никакого не было у него представления ни об очищении небесного святилища, ни о святилище небесном. Donc sa doctrine de la justification par la foi, il lui manque deux piliers, deux grands piliers. И для оправдания по вере в его видении не хватает двух больших столбов. Et vous devez savoir pour votre culture, mais pour vos connaissances personnelles, И, возможно, было бы полезно вам и для личного своего знания, и для развития знать, que Dieu en 1888 что Бог в 1888 году a envoyé deux hommes, Jones et Wagoner,
послал двух братьев Джонса и Вагонера, voilà, Jones et Wagoner, pour dire à l'église adventiste, attention, attention, vous êtes sur un mauvais chemin. чтобы предупредить церковь адвентистов и сказать им, вы на неправильном пути. Le message, c'était, vous devez regarder à Jésus-Christ. И сообщением важным было то, что необходимо смотреть только на Иисуса. Vous devez tout puiser, vous devez tout avoir, mais par Jésus-Christ et en Jésus-Christ. Вы должны черпать все и все иметь только через Него. Et vous ne devez plus vous regarder à vous-même. И ни в коей мере на себя не обращать внимания. Encore une fois, quand on a bien compris le thème de la justification par la foi, Еще раз повторимся, что если мы хорошо поймем это оправдание веры, alors mon comportement et ma conduite мое поведение и мое жизненное мировоззрение eh bien, vont manifester la vie de Jésus-Christ. будут проявлять жизнь Иисуса Христа. Et c'est ce que la Bible appelle le fruit de l'esprit, vous le savez. Это то, что Библия называет плодами Духа. Vous lirez plus tard Galates 5, verset 22, vous connaissez ce texte aussi. Вы можете однозначно прочитать об этом в Галатам 5 главе 22 стих. Et vous avez remarqué que l'apôtre Paul, И апостол Павел, вы замечаете это? le premier fruit qu'il écrit dans ce verset, Первым плодом, обозначенным в этом тексте, какой является? eh bien, c'est l'amour inconditionnel, l'amour agapé. Вера безусловная, которая обозначена в тексте словом «агапы». Quand l'apôtre Jacques, Когда апостол Иаков quand il parle des œuvres de la foi, говорит о делах веры, notamment dans le verset de Jacques 2, verset 14, конкретнее в Иакова 2 глава 14 стихе, eh bien, la foi dont il parle dans ce verset, вот эта вера, о которой говорит он, c'est beaucoup plus que de dire oui, Seigneur, j'accepte ce que tu as fait. C'est Это beaucoup всё-таки plus que ça. это гораздо более, чем то, что просто я принимаю, то, что ты, Господь, сделал для меня. La foi, chers amis, c'est pas simplement de dire oui, merci Jésus-Christ. Это недостаточно сказать верой, да, Иисус Христос, я благодарен тебе, я принимаю. Je vous donne un exemple. Давайте посмотрим экзамен. Например, Quand un pécheur essaie d'observer les 10 commandements, когда грешник пытается соблюдать 10 заповедей, c'est bien, il veut faire des efforts. это неплохо. Он вроде предпринимает усилия со своей стороны. Il veut montrer à Dieu que cette personne aime Dieu. Он хочет показать таким образом, что он любит Бога и Его заповеди. Quand ce même pécheur essaie d'imiter la vie de Jésus-Christ, Когда этот же самый грешник пытается имитировать жизнь Иисуса, il va faire des efforts. он также будет прилагать усилия. Mais, chers frères et sœurs, cette personne, elle reste concentrée sur elle-même. Но вне зависимости от своих усилий, он будет сконцентрирован на себе. Ce même chrétien peut demander à Dieu de l'aider dans la prière, Он может в молитве просить Бога, чтобы Он помог ему. demander à Dieu de lui donner de la force pour obéir, Помог и дал силы, чтобы он был послушным. mais encore une fois, cette personne, elle est concentrée sur elle-même. Но опять же повторюсь, этот человек сосредоточен и сконцентрирован на себе самом. Le salut, c'est Jésus-Christ et Jésus-Christ seul. Спасение – это Иисус, и Иисус Христос единственный. Ça ne veut pas dire qu'il faut désobéir à Dieu. Ни в коей мере я не говорю о том, что нужно быть непослушным. Нет. Ça ne veut pas dire qu'il faut faire n'importe quoi de sa vie. Конечно же, не надо делать из своей жизни непонятное что.
Ça veut dire que si votre foi est authentique et sincère, То есть, если ваша вера настоящая и искренняя, et que c'est une juste appréciation du cœur de ce que Jésus-Christ a fait pour vous, и как бы принятие от всей души того, что Иисус Христос сделал для вас конкретно, alors votre comportement, votre conduite то ваше поведение, ваша жизненная линия reflétera la vie de Jésus-Christ quand il était sur cette terre. будет отражать жизнь Иисуса такой, какая она была на этой земле. La justification par la foi, c'est un changement de mentalité chez l'homme, chez le croyant. Таким образом, оправдание по вере – это изменение образа мысли человека. C'est un changement d'état d'esprit vis-à-vis des autres personnes qui ne sont pas comme nous. Изменение взаимоотношений с другими людьми, которые не такие, как мы. La justification par la foi, c'est une question d'amour agapé. Это как раз-таки речь уже будет идти о любви агапы в данном случае. C'est une expérience quotidienne, une expérience tous les jours avec Jésus-Christ. C'est ça la justification par la foi. И это то, что оправдание делает жизненной позицией, ежедневным борением таким. C'est ma relation de confiance avec Dieu. C'est ça la justification par la foi aussi. Доверительные взаимоотношения с Богом также. C'est aussi produire la paix autour de soi, être quelqu'un qui est en paix avec les autres. Это также произведет глубокий мир во взаимоотношениях с собой и с окружающими. La justification par la foi, c'est une obéissance du cœur à la loi de Dieu. Это искреннее сердечное послушание закону Божьему. Mes chers amis, si dans la justification par la foi, vous misez tout sur l'homme, sur l'individu, Если вы, братья и сестры, все ставите на человека, на личность человека, ce n'est pas de la justification par la foi. это не есть оправдание верой. Je vais vous dire quelque chose d'important. Очень важно, хочется подметить, что C'est Dieu qui avait besoin d'être justifié. в данном случае Бог хочет быть оправданным. C'est lui qui devait être justifié par rapport à ce qui s'est passé dans le jardin d'Éden. Это Бог должен был быть оправдан в ракурсе того, что произошло еще в Едемском саду. Excusez-moi. C'est Dieu qui devait être justifié par rapport à ce qui s'est passé au ciel avec Lucifer. То, что произошло на небе с Люцифером, также Бог и в этом должен быть оправдан. Et si le verbe justifier vous dérange, Если в данном контексте слово «оправдан» вас немного смущает, ça a aussi dérangé Dieu. это также и других людей смущало. Parce que Dieu, c'est Dieu, chers amis. Dieu, c'est Dieu. Потому что Бог – это Бог. Mais il fallait que Dieu montre aux anges et au monde non déchu qu'il était vraiment l'amour incarné. Но именно это и позволяет показать всем ангелам и всему миру, что Он воплощение безусловной любви. Vous pensez que ça a été facile pour les anges et les mondes non déchus de voir qu'il y a eu deux échecs dans le ciel et dans un jardin? Думаете, было легко наблюдать для непавших миров и для ангелов, что было два таких больших проблемных участка на небе, сначала с Люцифером и потом в Едемском саду? Mais je dois vous dire, et vous le savez, que Dieu a rempli le contrat avec l'homme. Но в данном случае можно с уверенностью сказать, что Бог свою часть договора с человеком выполнил.
Il s'est incarné dans le péché pour sauver la race humaine du péché. Он воплотился в греховном образе человека и спас греховного человека. Il faut beaucoup d'amour dans l'homme pour reconnaître tout ce que Christ a fait. И нужно однозначно невообразимое количество любви, чтобы принять это, что Et Бог il faut любит que наш человек. notre foi dégage beaucoup d'amour pour reconnaître ce sacrifice de Jésus-Christ. И нужно, чтобы вера наша производила много любви, потому что мы принимаем эту жертву Христову. Mais d'où vient cet amour? Je suis incapable de produire un amour. Но откуда происходит эта любовь? Ведь сам по себе не могу я ничего произвести, никакой любви. Je suis incapable. Je peux être gentil avec ma femme le lundi et je peux être désagréable le lendemain avec ma femme ou mes enfants. Даже с моей женой в понедельник я вежлив и приятен, на следующий день я могу уже быть совершенно другим. Je ne suis pas capable d'avoir un amour constant, un amour régulier. Не способен я на постоянную и регулярную проявление любви. Si je n'ai pas cet amour agapé que Dieu me donne, qu'est-ce que vous voulez que je produise de bon dans ma vie? Если нет вот этой любви, безусловной любви, которую дает только Бог, что могу произвести я лично, сам? Je ne crois pas en l'homme sans Dieu. Не верю я в человека без Бога. Et beaucoup pensent que si ils exercent leur foi en Dieu, И многие думают, что если они упражняют свою веру в Бога, eh bien, ils seront justifiés. то они будут оправданы. Non, chers amis, c'est se tromper de penser comme ça. Но это большая ошибка думать таким образом. Parce que si vous pensez comme ça, Поскольку если вы думаете так, eh bien, vous faites dépendre votre salut de votre foi. то вы таким образом ставите в зависимость спасения от вашей веры. Mais qui peut me dire sur ce Zoom ce soir Но кто из вас, присутствующих на Зуме этим вечером, может сказать, qu'il a la même foi depuis toujours? что вера его была всегда такой и однозначной? Depuis le début où il a connu Jésus-Christ С того момента, как он познакомился с Иисусом Христом, jusqu'à ce soir. и до самого вот сегодняшнего вечера. Qui peut me dire ce soir qu'il a la même foi en Dieu depuis le début jusqu'à ce soir avec beaucoup d'amour dans cette foi depuis toujours? Qui peut me dire ça? Кто может из присутствующих сказать, что ничего не поменялось от момента знакомства с Иисусом и до сегодняшнего вечера, что вера и любовь Иисус Божью не поменялась ни капельки? Non, personne, je pense, peut me le dire parce que notre foi, par moment, elle est forte, par moment, elle est faible. Не думаю, что кто-то может заявить так это однозначно, потому что вера наша колеблется. Иногда она сильна, иногда слабна. Mais alors, si votre foi est faible en ce moment, Но если Par вера exemple. ваша слаба на данный момент, сегодня, est-ce que ça veut dire, chers amis, que vous avez perdu votre salut ce soir? значит ли это, что сегодня вечером вы потеряли спасение? Значит ли это? Et si votre foi retrouve de la vigueur demain ou dimanche? А если завтра вера ваша вдруг обрела опять силу и крылья, в воскресенье, значит ли это? Est-ce que ça veut dire que vous allez retrouver votre salut demain ou dimanche? Значит ли это, что вы вновь приобретете ваше спасение на следующие дни? Non, chers amis, le salut appartient à Dieu. Нет, братья мои дорогие и сестры, Et, ce только fut un- Богу принадлежит спасение, только в нем спасение. et c'est un don pour l'homme, oui, parce que c'est l'homme qui a péché, bien sûr, c'est un don pour l'humanité. И это дар Божий для человечества, это его небесный дар. Mais heureusement que ma foi ne dépend pas de mon salut. И слава Богу, что моя вера, она не обусловливает мое спасение. Mais si je perds la foi, Но если я потеряю эту веру,
quand la porte de la grâce sera fermée, когда дверь благодати будет закрыта, alors, chers amis, то тогда, братья eh мои, bien, écoutez, je me serais privé moi-même de vivre éternellement avec mon Sauveur. то на тот момент я сам себя лишу вот этой вечной жизни и участи с моим Спасителем. Si dans 5-10 ans, je n'ai plus la foi en Jésus-Christ, je n'ai plus la foi en Dieu, dans le Saint-Esprit, Если через 5 или 10 лет не будет у меня веры ни в Бога, ни в Духа Святого, ни в их действия в моей жизни, eh bien, je me condamne moi-même. сам себя я обвиняю и осуждаю. Mais seulement vous devez savoir que Dieu ne me lâchera jamais. Но надо знать, что Бог никогда не оставит меня. Jusqu'à la dernière minute. Даже до самого последнего вздоха, последней минуты. Il voudra m'avoir avec lui dans le ciel. Он желал бы, чтобы я был с ним на небесах. Chers amis, la justification par la foi, c'est un sujet très important. Друзья, очень важна эта тема оправдания веры. Il y a beaucoup de textes dans la Bible où Dieu parle du salut. Il dit c'est mon salut, mon salut, mon salut. И в Библии мы встречаемся с таким словосочетанием «спасение мое», говорит Бог, «мое спасение». Et ça, le chrétien, l'adventiste, quelle que soit sa dénomination, ne peut rien y faire. C'était l'affaire du conseil céleste. И что бы там ни было, ни один из христиан, ни адвентист, ни какой-либо другой не может с этим ничего изменить в этом, потому что это Божий совет в этом. Et la justification par la foi, c'est de prendre tout ce que Jésus-Christ a fait. И здесь это значит, что нужно принять все то, что Иисус сделал, взять это. D'avoir cet amour débordant pour Dieu et pour les autres. И в своей жизни ощутить эту любовь Божию, бесконечную и бескрайнюю для себя и для других. Et comme je vous l'ai dit tout à l'heure, как это было сказано вот только что, c'est ne pas faire de soi l'élément central et principal du salut. Это центральный вопрос спасения. Moi, je pense qu'il y a des chrétiens qui sont peut-être sincères, mais qui ont capturé, je ne sais pas comment on dit ça, en russe, ils ont capturé le salut. Я не знаю, как христиане, которые, скажем, схватили это или поняли это, как это выразить лучше. Je vais bientôt conclure. Он будет заканчивать. Je voulais juste vous faire passer ce message ce soir. Но вот такая тема, которую я сегодня вечером хотел поделиться с вами. Qu'on a fait de la justification par la foi une doctrine mathématique, on a fait quelque chose de très compliqué parfois à comprendre. Что вот из этого оправдания по вере сделали что-то, какую-то доктрину математическую, очень трудную для понимания человека. Alors, il y a les libéraux qui ont pris ce thème de la justification par la foi. И либеральные христиане приняли эту тему оправдания верой. En disant, ben voilà, j'ai pris le baptême, je crois en Dieu, je suis justifié, je suis sauvé. Таким образом, да, я принял эту праведность Божию, я спасен навеки. Mais dans leur vie de chrétien, но в их жизни личной христианской жизни, ils ne manifestent pas le fruit de l'esprit de Galates 5. Ни в коей мере не проявляется любовь, плоды любви и Духа Святого, описанные в Галатам 5 главе. Pouvez-vous me dire pourquoi il y a autant de divorces, de séparations? Скажите, на милость, откуда столько разводов и проблем? Pourquoi il y a des menteurs? Почему существуют еще лжецы? Des voleurs? Воры?
des gens qui trompent leur femme, leur mari, обманывающие своих мужей или жен, des gens qui se croient tout-puissants dans leur foyer, люди, чувствующие свое всесилие в рамках семьи. pourquoi il y a des chrétiens qui frappent leurs femmes, Почему есть христиане, бьющие своих близких? comment se fait-il qu'il y ait des homosexuels et toutes sortes de choses? Как мы можем видеть, что есть даже гомосексуалы и прочие разновидности извращений? Nous avons pourtant un modèle biblique. Но мы же имеем библейскую модель поведения. Pourquoi le mal se trouve chez un chrétien, même s'il est sincère et converti? Pourquoi on trouve cela chez un chrétien? On ne devrait pas trouver tout cela chez un chrétien. Почему в искреннем и таком посвященном христианине мы можем иногда находить такие вот проявления? Alors, qu'est-ce que la justification par la foi dans la vie d'une personne qui trompe, qui ment, qui vole, qui tue? C'est quoi? C'est quoi? Что это такое? Что это может означать в жизни человека, который обманывает, который изменяет, который ворует и так далее? Alors, à l'opposé maintenant, chez les conservateurs, С другой стороны, консерваторы, vous avez des gens qui reconnaissent que Jésus-Christ a fait beaucoup de choses à la croix, верующие в то, что Иисус сделал много на кресте, mais ils veulent rajouter quelque chose pour être sûr d'être sauvés. но им не обязательно нужно что-нибудь добавить для того, чтобы быть уверенными в своем спасении. Et ils vont tout faire avec beaucoup d'efforts И они прилагают много-много усилий и делают все, что только им в голову вдруг пришло, pour être sauvés parce qu'ils ont peur d'être perdus. для того, чтобы вот этот страх быть потерянным изгнать. Les deux côtés, les libéraux ou les conservateurs, n'ont pas compris ce qu'est la justification par la foi. И тут можно сказать, что не те, которые либералы, не эти консерваторы, так и не поняли, чем же является оправдание веры. Parce que dans un camp, ils vont faire n'importe quoi de leur vie au prétexte qu'ils sont sauvés. Потому что, с одной стороны, они делают непонятно что из своей жизни под тем предлогом, что они спасены уже. Et de l'autre côté, ils vont s'épuiser, chers frères et sœurs, chers amis. Ils vont s'épuiser. La religion, ce sera quelque chose de dur. Ils vont mordre les dents comme ça pour tenir bon, parce qu'il faut y aller au ciel. И с другой стороны, видим, что вот эти консерваторы, которые изнемождают себя усилиями своими, напрягаются изо всех сил для того, чтобы сделать еще хоть что-нибудь и чего-то добавить, для того, чтобы в конечном итоге почувствовать это спасение. Comment voulez-vous pour ces gens-là que le sabbat soit un jour de repos, puisque Dieu nous invite à rentrer dans son repos? Comment font ces personnes? И как понять тогда, что Бог предлагает войти в покой Его для этих людей? Je vais juste conclure pour juste citer une phrase que j'aime beaucoup. И хотелось бы в завершение такую фразу, которую очень любит наш проповедник. Il est plus facile d'être perdu Гораздо проще быть потерянным, погибшим, que d'être sauvé. чем быть спасенным. Je crois qu'il est facile d'être sauvé et très difficile d'être perdu. Нет, наоборот, гораздо легче быть спасенным, чем быть потерянным. Et souvent, beaucoup de chrétiens pensent que c'est le contraire. Ils pensent que c'est difficile d'être sauvé et facile d'être perdu. Многие христиане думают наоборот, что очень трудно быть спасенным и очень легко быть потерянным. Dieu nous a facilité beaucoup de choses, et il a tout fait pour que l'homme soit sauvé. Но Бог облегчает нам задачу. Бог сделал все, абсолютно все для того, чтобы мы были спасены.
Et vous savez que s'il y a des gens qui seront perdus, évidemment, ce ne sera pas la faute de Dieu. И если мы все-таки встретимся, или будут эти, скажем, погибшие люди, то это не из-за того, что Бог чего-то не сделал. Je vais conclure en vous disant que la justification par la foi, c'est une belle aventure tous les jours avec Jésus-Christ. И в заключение хочется сказать, что оправдание по вере – это замечательное приключение, жизненное приключение, которое стоит прожить каждому христианину. Et je souhaite que cette aventure soit pour vous, avec votre famille, vos amis, vos enfants, vos églises. И от всего сердца желает, чтобы каждому в жизни это приключение в семье и на работе, и в жизненных обстоятельствах было ценным и Божьим благословением. Que Dieu nous aide et je vous souhaite un bon sabbat. Пусть Господь благословит вас и поможет вам, и доброй субботы всем вам.